Мы находимся в компании, на производственных мощностях компании Сипотелье. Перед нами дом, первый этаж данного дома. Дом площадью 427 квадратных метров. И здесь различные стены. Наружные, внутренние. Каждый имеет свою отделку. При изготовлении домокомплекта мы применяли влагостойкий гипсокартон. Это связано с тем, что дом будет монтироваться на улице. И влагостойкий гипсокартон, он не так размокает от влаги, поэтому он будет держать свою форму. Также видно, что с одной стороны у нас гипсокартон, а с другой стороны утеплен не опором и произведена штукатурка. Вот эта панель, вот еще одна такая же панель. Сетка большего размера, потому что здесь будет идти дополнительная стена под углом 90 градусов, и нам нужно будет ее закрывать для того, чтобы потом не образовались трещины. Хочу показать следующую стену, вот у нас, которая обшита не гипсокартоном, а обшита магнезитом. Дом, я хотел сказать, 427 метров, это дуплекс. И поэтому получается две раздельные стены, и между ними зашита с двух сторон магнезитовой плитой. Магнезитовая плита не горит, это своеобразный бренд -мауэр. Снизу 40 сантиметров мы обрабатываем нашу сэндвич-панель. Это будет ставиться на фундамент. Когда мы установим на фундамент, будет и фундамент дополнительный обработан. Это такая каучуковая масса, которая полностью защищает нашу сэндвич-панель от влаги. Вот. Здесь мы видим Провода это ролеты здесь установлены, окна. Ролет находится с той стороны. Ребята уже там начинают делать откосы. А это мы все подготовлено для того, чтобы уже мы приступили к завершающей части отделки, когда мы будем производить откос. Ну, пойдемте сейчас посмотрим, чем они там занимаются. Но ну, они сейчас замирают, замеряют, какой необходим вырезать гипсокартон, ширина, его толщина, чтобы все, у нас есть отдельный участок, где это происходит, замеряют и потом здесь производится установка. Ну, вот вы видите, сколько стен, стен довольно много. Это мы вот установили за неделю. Это наша работа. Вот. С противоположной стороны. Там точно так же идет у нас работа. Вот я покажу, как мы делаем стены. То есть перед тем, как закрыть пенопластом, мы обработаем специальный, специальным покрытием влагостойкий, который с одной стороны повышает адгезию для приклейки пенопласта, ну и защищает ОСБ. Ну, внизу такая же получается битумная мастика, которая закрывает от проникновения влаги. Это стена гаража. Вот еще хочу показать, как ребята делают наружные стены. Вот мы приклеили пенопласт, прикрепили зонтики и все потом вот эти места мы позакрывали такими чашечками. Для чего они нужны? Пластик имеет, это немножко другой материал, чем пенопласт, да? У него своя температура расширения, коэффициент расширения, температура нагревания. И со временем, когда происходит нагрев дома, эти места где-нибудь проявляются. Поэтому для того, чтобы эти места не проявлялись и не было видно мест крепления пенопласта, вот закрывают вот такими шариками. Получается, он скрытый, однородная поверхность, наносится сетка и потом уже никогда не будет видно никаких точек, мест соединения крепления пенопласта. Ну, пенопласт мы крепим и на клей, и на зонтики. Это более надежно.